Да, да. Расскажите, пожалуйста, о том, что происходит сейчас в Ереване, в Гюмри. Мы видели ну... акции протеста, продолжаются ли они? В Ереване в данный момент ничего не происходит. То есть была акция протеста у посольства России, но. Основное, как бы основное внимание у всех на, на Гюмри, то есть там в данный момент идет акция протеста, и очень многие из Еревана переехали в Гюмри, и основная часть как бы активистов именно там из Еревана тоже из других городов. Там... Samuel, извините, извините, мы вас не видим, пожалуйста, можете ли вы видео включить и немножечко звук убрать, потому что слышим эхо? Right. Как у вас появилось видео? Да, видео появилось, да, да, да. И спасибо тоже. Да. Звук немножечко. Чтобы мы мое эхо не слышали, моего голоса. Понял. понял. Угу. Uh, да, как я уже говорил, сегодня uh, акция протеста прямо сейчас она идет uh, в Гюмри у здания прокуратуры. И народ там общается с генеральным прокурором Армении, который тоже поехал в ГЮмри. И буквально пять минут назад там народ договорился с прокурором, что он немедленно начнет переговоры с российской стороной о выдаче э, армянской стороне э, убийцы. Самвел, известно ли что-то о мотивах этого человека, почему он убил шестерых человек? Вы знаете, это совершенно Загадочная история, да, потому что он фактически только месяц служил в Гюмри, то есть никаких личных связей у него там с городскими просто не было. Но он проехал где-то 3 километра от базы, и этот дом, он, в принципе, где-то от дороги через дворы надо метров 50 пройти, чтобы попасть в этот дом. Никто не может понять, зачем он туда залез. Дальше вообще совершенно дикость. То есть он расстрелял семью, потом э, у него автомат дал осечку, и он э, добивал шестимесячного ребенка штык-ножом. Э, я вообще не представляю, о каких мотивах в принципе можно говорить в этом случае. То есть ни у одного даже э, в состоянии аффекта, человек не в состоянии, я думаю совершить подобное. Поэтому, конечно, теории очень много, потому что действительно очень вне логики все, что произошло, там вплоть до турецкого заговора, но это, по-моему, полный бред уже. Я думаю, мотива тут искать особо не стоит, потому что этот человек, я думаю, совершенно умалишенный. Другой вопрос, почему его призвали в армию. Да, спасибо большое, Самвел. А еще, ну такой вопрос. Мы знаем, что Армения довольно-таки имеет близкие отношения с Россией. Она страна согласилась вступить в, Европе, в Евразийский союз, который является инициативой Москвы. Могут ли э, как-то этот инцидент повлиять, возможно, на более глубоком уровне на настроение внутри Армении, или же вы считаете, это ну вот чисто? Э, Инцидент, который будет исчерпан через некоторое время, особенно если восторжествует справедливость, этого человека будут судить. Вы знаете, уже видно, виден рост антироссийских настроений в обществе. То есть это очевидно, и это, вы знаете, в такой ситуации, когда народ так возбужден, детали очень действуют на людей. То, что, например, российская пресса с опозданием начала об этом писать. Потом периодически какие-то странные сообщения появляются на уровне каких-то теорий заговоров, что это вашингтонский Госдеп и так далее. Это все, естественно, действует на людей, особенно когда это все на таком примитивном топорном уровне делается и непонятно зачем. То есть в Армении действительно к России лояльная часть населения ⁇ это большинство, так скажем. Но очень часто поведение российских властей работает именно против именно имиджа России в Армении. Так что я не думаю, что инцидент так просто загладится. Спасибо большое, Самвел.